Доброе утро, мои дорогие подписчики, друзья и гости канала Веда Таро. Давайте посмотрим тему «Стучит, гремит, на пороге стоит». Так, тут кто-то к вам очень тщеславный пробивается, стучит к вам. Хочет тут как-то, знаете, прям нехорошо зайти, вроде бы как и по-честному, да, по справедливости как-то, но очень тщеславный человек. И причем, знаете, как-то так прессовать вас тут. А в связи с чем это? Ну, не может пережить человек. Знаете, вот разногласия у вас какие-то с ним. Вы достигаете каких-то целей, собираете щедрый урожай, у вас все замечательно и хорошо, а у человека провал. Человек находится в пятерке пентаклей, теряет деньги, теряет ресурсы. И это женщина, мои дорогие, женщина, королева кубков. Королева кубков, кармический вам партнер, которая могла забрать, девочки, празднует, веселится сейчас, что-то празднует. Праздник у нее какой-то в жизни. А что ты празднуешь? Что ты празднуешь? Тут по традициям говорит, замуж выходит, девочки, свадьбу показывает. Вот это да. Кто это? Она вам. Кто она вам? Эгоистка какая-то, девочки, по отношению к вам эгоистка, которая желала вам смерти. О, Господи, магию на вас женщина делала. Магию, девочки. Соперница, я так понимаю, выходит. Празднует сейчас. Празднует. Я, говорит, верховная жрица. Все равно, правда, на моей стороне. Но эту верховную жрицу, девочки, лишили, так сказать, прав магических. Страшный суд проходит эта женщина сейчас. И она в жертве. А вот то, что она празднует, девочки, это все сейчас показушно и утрировано, я вам так скажу. Она веселится и демонстрирует, что в ее жизни все хорошо, но по факту на самом деле все не так. Что гремит? Гремит, девочки, ее проблемы гремят. Понимаете, она готова с вами тут сражаться, находится от вас на расстоянии, где-то по миру, и готова с вами сражаться, что-то вам доказывать. Слишком вы правильная и духовная. Вы проходили с ней какой-то опыт. Она уводила вашего мужчину. Понимаете, что на пороге стоит? На пороге у вас стоит новая любовь, и она это видит, просматривает вас на картах и опять хочет с вами бороться. А еще она хочет вашего ресурса. Она подражает вам, хочет быть такой, как вы. Вот, шансов каких-то хочет, денег ваших хочет. И самое главное, девочки, ключевое слово, крадники вам поставить, понимаете, крадники, чтобы жить в свое удовольствие. Как так? У вас все замечательно и хорошо, вы в стабильности, а у нее безысходность, девочки, хочет пополнить свою казну, пьет, заливается, понимаете. У нее, так сказать, из-за своей жадности и скупости свой праздник, свой праздник. Ну, придет к вам.